Мы приветствуем всех, кто зашел на канал семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы покажем заключительную, третью часть нашей поездки в аквапарк. Кто еще не смотрел первую и вторую часть, мы приглашаем вас посмотреть их. Мы там рассказываем об аквапарке, о гостинице, где мы останавливались, и задаем вопрос, сколько было литров в этой бочке. Сегодня мы объявим победителя конкурса лайков и покажем вам наш ужин, наш завтрак в гостинице и нашу обратную дорогу домой. Пожалуйста, оставайтесь с нами. Итак, сколько же литров было в этой большой, огромной бочке, в этом ведре? Если выйти на веб-сайт Чула Виста, где мы останавливались, то там написано следующее. Гигантское опрокидывающееся ведро содержит более 500 галлонов воды, которая выливается на 50-футовую палубу. 500 галлонов воды в Google показала нам 1892 литра. И победителем конкурса в этом ближе всех ответ был у Андрея и Эльвины. Мы вас поздравляем! А победителем конкурса лайков в этот раз стал канал Zawa Play. Номер Zawa Play был 200. Мы вас поздравляем, ждем вашего адреса, куда мы можем вам выслать открытку поздравления от нашей семьи и несколько наклеек. Также спасибо большое всем за поддержку, за лайки, за комментарии и вопросы. А сейчас оставайтесь с нами на влог. Мы сейчас с аквапарка. Все уставшие, все довольные. И вот Лидочка прибежала. Ты где была? Я была в ландре, хочу снять там ландру. В ландру снять? Ну давай, сейчас пару секундочек. Вот там сзади у нас есть, сейчас я покажу. Вот, мы сейчас готовим пиццу. Где пицца у нас? Во, сейчас скоро мы пиццу запарим и хорошо будет. Здесь у нас есть джакузи. И вот ребятки собрались, вот здесь Дженел у нас сидит, чипсы кушает. Да, Дженнифер, маленькая девочка хорошая. А вот здесь наши ребятки все. Привет! Вот. Привет, народ, что вы делаете? Джакузи! Они включили джакузи и просто ножки там греют. Вот ребятки здесь. Да. Как настроение, ребят? Нравится вам, да? Замечательно. Пока детвора там ножки себе греет, Лидочка готовит хороший ужин. Вот здесь мы приехали, здесь уже все есть. Вилки, ложки, ножи. Можно всем пользоваться. Тарелки, кружки. Вот. Сейчас я вам покажу. Да, и можно покушать и поставить в моечную машину, и они сами все помоют. Замечательно. Сейчас я вам покажу. И у них духовка очень большая. Нам вот такую вот надо будет в новый дом купить. Надо что 4 пиццы помещаются здесь. Духовку, да? О, там уже 2, да, стоит? Да. Вот замечательно как. А сейчас я хочу ландру показать. Ну давай. Возвращайся скорей. Мы будем по тебе скучать. Окей. Вот мы вышли из нашего номера с Маргаритой. И вот здесь тоже наш номер. Он соединен вместе. И вот здесь чуть-чуть пройти. Вот здесь написано лед и vending machines. Это где конфетки всякие. Там чипсы продают. И также стиральная комната. Вот здесь вот лед можно себе набрать. Вот здесь конфетки можно купить себе. Дорого, конечно, $1.50 все стоит. А вот здесь комната стиральная. Кинула я туда все купальники, мокрые полотенца. И вот сюда нужно поставить по 25 центов, 6 штук. То есть 25, 50, 75 долларов, $25, $50. И нажимаем, Маргарита, туда его push. Сильно, до конца. Все, они ушли. Загорелась здесь лампочка и нажимаем старт. Все. Мы можем туда ставить. Она все посушится где-то полчасика, и мы вернемся сюда. Открывай дверь. Так, девочки, включили джакузи здесь. Там, Ангелина, там массаж на спине делает. Опять. Мы привезли с собой еду. И сейчас я вам покажу, что мы привезли.
Мы привезли пиццу. Мы привезли вот такие вот фрукты законсервированные. Вот такие вот. Это персики. Даже такую пицца-резалку здесь положили, потому что люди пиццу с собой привозят часто. Так, эти фрукты, сейчас я большую ложку разложу. Здесь полотенце в ящике. Вот, здесь даже противни есть. Мы будем кушать пиццу через 5 минут. Уже вечер, и мы сейчас вот пиццу будем кушать со всей семьей. Есть красиво, хорошо. Мы уже так оделись по-вечернему, в ночнушки детвора одела. И мы решили так, кто где, возле каминчика. Каждый находит себе место. Вот мы сейчас кушаем пиццу, салатик, сочек и вот такие фрукты. Мы пришли с водяного парка, подустали немножко. Да, Wisconsin Dells, говорит Дженнифер. Вот. Тоже хочешь огурчик? Уставший, но довольный. Вот мамочка здесь такая тоже довольная. Прости. И Викочка помогает. Спасибо Викочке, она на кухне помогает нам. Нам нравится в такой кухне кушать. Лидочка говорит, все, строим такую кухню, когда будем дом строить. А ребята у нас нашли каждый себе местечко. Вот, и сейчас уже ужинают. Кетенька, приветик. То у тебя там на горизонте туалет, надо дверь закрыть как-то. Закрой, доченька, лучше, когда закроешь. Ой, тихо, пальчик, ну что ж. Вау. Как у тебя пальчик, нормально, Катенька? Ну, нормально. А ты коленку дай. А вот здесь у нас девчушки наши хорошенькие, Аленочка и Жанелочка. Они возле каминчика сели, да? Как у вас настроение, ребят? Хорошее? Ну, слава богу, замечательно. Вкусненькая еда? Чудесно. А вот здесь у нас на улице там снег, говорят, идет. Ну, сейчас мы покажем. А здесь у нас Вова. Привет, Вова. Они с Маргариточкой вот здесь, в таком красивом местечке сели. Вот. Как у вас, ребят, настроение? Да? Вкусно? Да. А понравилось Wisconsin Dells, да? Купались, да, все? Молодцы. А вот здесь у нас светится вот это дерево. Вот, светится дерево. Снизу подсветка. И на улице идет сильный дождь, перемешан со снегом. Здесь, наверное, плохо видно. А здесь у нас тепло и камин. А наша мамочка здесь тоже нашла красивое место на диванчике. Сейчас я к ней подсяду. Будем с ней вместе рядышком сидеть. Да. Вот так у нас вечер сегодня такой спокойный. Все устали, но очень довольны. Итак, мы комнату снимаем вот от окна. И вот там все у нас, кто где кушает, поместились, сидят, общаются ребята. Скоро мы возьмем гитарку, попоем немножко. А это у нас комната, только с другой стороны. Ты искупил мир от греха, Ты дал ему любовь и свет, зажег потухшие сердца и дал надежду. Мы пред Тобою предстоим, и каждый дорог для Тебя. За все, Отец, благодарим и превозносим. Деточки уже потихоньку усыпают. И мы с Лидочкой тоже уже пьем кофеечек, и скоро будем спать. А смотрите, Дженнифер как сладенько спит. Подойди здесь. Здесь свет себя светит. Так, доброе утро. Доброе утро, папа. Что вы кушаете? Хлопки. Покажу, какие. Как поспали? Хорошо. Ангелина, доброе утро. Доброе
Доброе утро. Джина, доброе утро. Доброе утро. Как ты поспала? Хорошо. Хорошо. Дженнифер нравится тут сидеть, так высоко смотреть. Мы на 3-м этаже. Вот тут распускается какое-то дерево. На яблоню похоже. А ты что кушаешь? Хлопки тоже. Какие вкусненькие. Печеньки маленькие. Ну, кушай. Доброе всем утро. Доброе утро. Сегодня на улице прохладно, но хорошо. Свежо, птички поют. И вот мы здесь с Лидочкой кофеечек пьем. Да. Она сделала кофеек с утра. Детки там завтракают. Сейчас мы скоро уже будем собираться обратно поедем. Только что проснулись сегодня, выспались, вчера долго сидели, общались. Ты уже собралась ехать? Ты уже рюкзак взяла, да? Вот, это мой мячик. Вчера мы его, да, играли. Хорошо. А вот и Маргариточка проснулась тоже, сейчас собирается уже. Ты уже позавтракала, Маргариточка? Здорово. Доброе всем утро, друзья дорогие. Доброе утро. Вот со мной стоит 3 золотых дорогих человечка маленьких. Они уже большие, правда, немножко. Какие вы большие? Покажите. О, такие большие. Мы сейчас пойдем... Зачем? Тачку возьмем, да? Мы сейчас возьмем тачку, чтобы привезти сюда тачку и заберем вещи. И вот они захотели со мной пойти. А вот там мамочка. Сзади вот, да, там. И вот рукой машет нам. И там кто еще? Дженнифер спряталась, и Нелечка, и Ангелиночка. Он идет с вещами. Лидочка. Да. Мы через 5 минут придем. Детки, все детки, помогите мамочке, чтобы вещи стояли возле двери, окей? Все, спасибо. А вот детвора уже зашли в лифт, и я к ним присоединяюсь. Двигайся, она тут. Привет, папа. Привет, папа. Привет, деточки. Где папа? Что? Закрывается дверь, и мы поехали вниз. Встречает Жанель. Привет, Жанель. Привет. Спасибо, что дверь открыла. Итак, наши чемоданы уже почти все сложены на 2 тачки. И мы сейчас уже последнюю собираем уборку. Сынок гитарку свою берет. И мы выезжаем уже. Налево поворачивайся, налево, сынок. Отлично. Вот так. О, Дженнифер катается. Привет, Дженнифер. И Аленочка у нас с Нелечкой последние идут. Девчонки хорошие. Ага, вот и катаемся, да? Привет, Дженнифер. Тебя фантом? Здорово. Кто тебя катает? Маргариточка, да? Привет, девчонки. Привет. Молодцы. Vacation. Сегодня погода получше, нету дождика, нету снега. Все усталые и довольные, да? Ну да, и усталые, и немножко отдохнули, конечно, тоже. Очень хорошо поспали. Детки, вам понравилось? Висконсин, Да. Спасибо. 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 Все, едем домой? Да. Нет. Итак, друзья, сегодня у нас 1 мая, 2017 год. Едем мы обратно, и нас встречает все, как говорится, весенняя погода со снегом великим. И детки там вот сидят. Уже скоро домой мы приедем. Вы уже устали? Нет. Хотите домой? Да. Да, ну то, что снег, конечно, здесь у нас еще ладно, а вот в соседних штатах было до 1 фута снега. 12 инчей, только столько. Очень много. Это Канзас, Колорадо. Какая-то волна прошла. О, снег идет, смотри. 1 мая. Поздравляем всех с Новым годом. Осталось только елочку еще нарядить и в снежки поиграть.
Як снежок кружится. Правильно, Не боится. Что? Дженнифер говорит, снег и дождь вместе. О, так надо петь. Снег и дождь, О. я радуюсь в Иисусе. Что я одна только пою. Сейчас все проснутся и запоем. Спасибо всем, кто смотрел этот влог. Мы надеемся, что вам понравилась наша поездка. Оставляйте свои комментарии, задавайте вопросы и подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч, до свидания. Слава тебе, величие, слава века и народа, сила твоя безгранична, милость твоя во все роды. Слава тебе, величие, слава века и народа, сила твоя безгранична, милость твоя во все роды. Итак, мы уже дома, мы приехали, и деточки наши радуются, уставшие, кто проснулся. О, Дженнифер, здравствуй, доброе утро. Кто проснулся, кто еще нет. Вам понравилось, ребят? Да! Ну, хорошо, замечательно, замечательно. Дженни, мы уже дома. Ты на маму смотри. Да, вот так лучше, а то по сторонам там что-то глазеет. Ну, хорошо, ладненько. Замечательно отдохнули, слава богу за все. Вот, все, мы уже дома.